Всем привет, друзья! Решил устранить бряканье колодок. До этого менял направляющие ремонтные, ставил, смазывал их дополнительно, но помогло только на день, на два, может. Потом стук опять появлялся. Также вот со старыми колодками почему-то они не разжимаются толком, и диск крутится туговато. Вот. Решил взять колодки от Соляриса 2 фирмы Акипа, или как там они правильно. Вот. Стоит 1200 рублей. В чем фишка? На них имеются такие отверстия под разжимные пружины. Разжимные пружины стоят тоже недешево, ну, учитывая, сколько там материала использовано. Так вот они выглядят. Установим, поездим, посмотрим. Сейчас покажу, как это все выглядело после установки. Вот, в общем, так они выглядят после установки. Вот они стоят, скобы разжимные, или пружины, как их назвать. Колодки разжимаются, и тормозной диск тоже свободно крутится. Попробуем, поездим, посмотрим, каков будет результат. Всем спасибо, до свидания.